ветер, скажите. 12-17 метров в секунду. Основной юг, юго-восток. 12-17 метров в секунду. Юг, юго-восток, 12-17. Он повернет, который на юго-восток сейчас. Если он сейчас повернет, тогда надо в этот промежуток быстренько поставить, и все. Давайте, я крутану сейчас, Ты что, курить надежда? А, все. я вижу, что больше расходит.